Сан Саныч, привет! Здравствуйте. Самый любимый предмет у Смега. Покажи, пожалуйста. Для меня самым любимым предметом у СМЭГа является чайник. Потому что Какой? утро начинается с чайника. И если мы говорим по цвету, то самый интересный вариант красный. Он эксклюзивный в силу дизайнерских особенностей. И он яркий, поэтому отлично поднимает настроение. А так как утро начинается с чашечки чая или кофе, то такой чайник поднимет настроение на целый день. Уговорил. Заверни. Хорошо.